Только не показывайте это видео итальянцам. Мини-пицца на скорую руку из того, что есть в холодильнике. Я взяла слоеное бездрожжевое тесто, раскатала его и порезала на квадратики. Смазала их яйцом, томатной пастой. Соуса в холодильнике не оказалось. Затем порезала сосиски на кружочки и выложила на тесто. Добавила порезанные кубиком помидоры и натертый на мелкой терке сыр. Отправила запекаться в духовку на 20 минут при 200 градусах. Дети и муж ели с удовольствием.